Что к черту? Подай! Бери! В мусорник истории, будем так говорить, нужно выбросить, например, Резникова, или, может быть, Гетманцева, или, может быть, Марченко. Знаете, кто модерирует этот чат? По моей информации, конечно. А ее мне подбросили в почтовый ящик или на заборе прочитал, я уже точно не помню. Данил Гетманцев. Приветствую уважаемых подписчиков и просто зрителей моего канала. Сегодня будет очень фундаментальное видео. Я очень прошу вас посмотреть его от первой секунды до последней секунды. Потому что мы сегодня будем говорить о тех вещах, о которых зависит будущее Украины. И я расскажу и покажу вам те маркеры, которые вы должны отслеживать. И по ним вы сможете определять, когда ситуация будет критической. Вы все видели видео, которое разлетелось буквально по всем крупным и не очень телеграм-пабликам, группам, каналам, СМИ. О том, как Тараса Черновола бросили в мусорный бак, облили зеленкой, какой-то там жидкостью. Что к черту? Подай! Бери! Сволочи! Куда его так буде з кожним зрадником нашої держави! Слава Україні! На мене напали. Срібнокільська, 24. Що? Що? Срібнокільська, 24. Купити півграм. Так, в дворі напад. Група провокаторів. Не боїтеся Я почути. ще раз кажу, він був на Донеччині, він захищає вас. Він просто захищає вас. Ганьба! Сором вам! Зрадник українського народу! Подивіться на цю людину. Ця людина ображає гідність людей. Жінок ображає жінку, яка зараз в Бахмуті, яка була коханою жінкою. Это событие, которое достойно внимания и достойно того, чтобы его разобрать на молекулы. Кто такой Тарас Черновол? Тарас Черновол — это сын великого Вячеслава Черновола. Вячеслав Черновол — это легендарнейший человек, пожалуй, пока единственная в истории независимой Украины личность, которая по-настоящему видела правильный путь развития для Украины. Единственное, что просто у него не удалось реализовать то, что он задумал, опять же, из-за ошибочного голосования наших людей. Память об этом человеке я с трепетом всегда фиксирую, упоминаю, потому что, еще раз повторюсь, такой человек всего лишь один, на мой взгляд. Сын его, Тарас, о котором пойдет речь в этом видео, совершенно противоположный. Это тот случай, когда на детях гения отдохнула природа. Он всегда выглядел и говорил вещи. Я видел только алкоголика-неудачника, но не хочу не давать никаких оценок сегодня самому Тарасу. С ним давно уже все понятно, еще с момента его членства в партии регионов. Сейчас речь вообще не об этом. Сейчас речь о ситуации, которая возникла и которая является предшественником, вспомните мои слова, очень больших бед для Украины в поствоенное время, в самом начале. Легендарный воин ЦСУ да Винчи, у него есть жена. Я вообще, честно говоря, не в материале этих разборок, потому что я оставляю это для внимания других людей, если это им нужно, пусть обсуждают. Кто-то кого-то обозвал или не обозвал, кто-то кого-то назвал не так. Для таких вещей существует закон, существует суд, можно подать в суд, если там ты считаешь, тебя клеветали, твою деловую репутацию, твою честь и достоинство обидели, пожалуйста. Что произошло? Военные времена, военное положение, посреди города Киева хватают человека, бросают его в мусорник с лозунгами «Слава Украине». Я считаю, что «Слава Украине» — это лозунг, который, содержание этого лозунга несет совершенно другой смысл. «Слава Украине» — это когда наша страна развивается, обретая полную независимость от всех, сама принимает решения внутри своей страны и идет по четкой модели, с четкой философией к успеху. И в основе этой философии лежит
благосостояние и свобода каждого гражданина Украины и беспрекословное соблюдение его прав. Такое явление, как вот эти вот забросы в мусорник, мы с вами наблюдали в 2014 году, во времена АТО, постмайдана. Тогда в большинстве случаев это был заказ, но тогда бросали людей так или иначе с какой-то такой репутацией, типа там конкретно казнократ сидел, конкретно там делал свои дела, а может быть был пророссийский душок. То есть это были эмоции людей. Скажите, кто-то из вас сейчас видел видео, как Шуфрича или Бойко бросили в мусорный бак? Хотя Бойко, я уже это 100 раз рассказывал, давал Соловьеву первые 5 дней войны в режиме лайв интервью и рассказывал, что тут вообще уже украинцы ждут русских и готовы с цветами встречать. Да вообще это не война, это то, что говорил Бойко. А дальше Стефанчук отказался лишать Бойко звания Героя Украины. Шуфрич ведет себя борзо, разъезжает, ему на все наплевать. Они уже с офисом президента договорились, мне кажется. Поверьте мне, почему-то мне так кажется. Тарас Черновол использовался и партией регионов, и сейчас в роли полезного идиота. То есть это человек, который имеет там какое-то имя, ну, благодаря отцу, конечно же, только, и который за $2000, условно, конечно, и это не точно, я на заборе прочитал, за 2 или 5 тысяч долларов в месяц готов делать такие вещи, которые политики не могут добиться у людей, которым они платят по 20, 30, 50 тысяч долларов в месяц. В частности, в партии регионов были люди, которые ежемесячно кэшом получали громадные деньги, но даже 10-й доли того, что делал Тарас Черновол, в инфопространстве они не выполняли. И сейчас, в такой тяжелый момент, начинаются такие движения. Вот я вам заявляю, что такие вещи – это первый предвестник того, что в Украине, страшно сказать, возможно гражданская война. Перед этим вы видели все ролики, нападки на парня молодого, который в автобус зашел с велосипедом, а тот Цоя посмел спеть, хотя это не запрещено законом, а там піднімаються мовне питання, там де це взагалі не потрібно, і зараз немає ніякої ролі. И миллион других вещей, которые вы сейчас можете наблюдать в инфопространстве. Беспредел ТЦК как себя ведет, полиция беспределит. То есть мы сейчас наблюдаем конечный продукт того, что мы создали за 32 года независимости. Но есть один маркер, который я хочу вам сейчас конкретно и прямо указать. Тот момент, когда военный из ЗСУ что-то сделает, пойдет на гражданского человека, на гражданина Украины, этот момент и может сигнализировать по-настоящему, что мы стоим на пороге гражданской войны. Таких вещей, как на этом видео, что вы посмотрели, о которых я вам сейчас рассказываю, просто не может быть в государстве, которое независимое и на что-то еще рассчитывает. Такие вещи должны пресекать спецслужбы на корню. И поверьте мне, вы не можете в Украине такие вещи запланировать, сделать. Это все прекрасно знают вообще, кто на это способен, кто это делает, их прослушивает, их знают, их вербуют сотрудники СБУ. 100%. Но оставим это на усмотрение офиса президента, спецслужб, пусть это будет на их совести. Если они считают, что такие вещи как бы допустимы в правом государстве, тем более во время военного положения, нет вопросов. Вернее, вопросов очень много, но, повторяю, на их совести пусть будет вам на выборах решать, вам как гражданам Украины решать. Какой сейчас важный момент я хочу поднять и обратиться к пацанам, которые вот это вот все делали. Да, я поддерживаю полностью вашу позицию по поводу личности Тараса Черновола. И я 3 минуты назад подробно рассказал, что и почему. Но не считаете ли вы, что на самом деле в мусорник, наверное, не физически, я не призываю вас это делать, как-то условно, в мусорник истории, будем так говорить, нужно выбросить, например, Резникова, или может быть Гетманцева, или может быть Марченко. Ведь это по Резникову возникла ситуация про яйца 17, 170, 5 версий брехни, а потом оказывается, что все-таки они были по 170, и все-таки это была коррупция. А потом, оказывается, идут заявления, что на валютных колебаниях 200 миллионов долларов растворились в Министерстве обороны, по информации прессы. А потом, оказывается, что 300 миллионов долларов, 9 миллиардов гривен проплатили каким-то подрядчикам за оружие, и деньги выведены в офшоры, и большой привет, денег нет. А сегодня глава антикоррупционного совета конкретно заявляет, что эти деньги вернуть не удастся. То есть у нас с вами и у западных партнеров наших, у налогоплательщиков США и Европы украли 300 миллионов долларов через ведомство Резникова. Но Резников по личной просьбе президента Украины сегодня остается министром обороны в военные времена. Конечно же, он является ставленником Ермака. А какие-то пацаны берут, бросают какого-то Тараса Черновола, которого уже 25 раз нужно забыть. А если он что-то не так сделал, то действовать
сугубо в рамках закона в такое время, потому что сейчас общество находится на самом высоком градусе напряжения за всю историю нашей независимости. И сейчас любая искра может разжечь пламя, которое нам не нужно. И именно этого и ждет Путин. И когда такие диверсанты экономические, как Гетманцев, принимают непонятные законы, душат бизнес, душат граждан, пытаются все контролировать, и в счета уже нужно залезть, а Марченко живет только ближайшим траншем МВФ или каких-то других организаций, вот это все играет только на Путина и на Россию, но не на Украину. А вы нашли какого-то нафталином уже давно обросшего Тараса Черновола? Так разве те личности, которых я вам перечислил, это окей? Бойко, Шуфрич, Рабинович, Киева, Медведчук благополучно уехали, того обменяли, Марченко, Резников, Гетманцев. Это нормально? А вы вообще знаете биографию того же Гетманцева? А я вам сейчас рассказываю инсайт. Мне сказали, что сейчас в фракции «Слуги народа» в Верховной Раде, там у них, конечно, вы знаете, есть чаты в разных мессенджерах, они сейчас создали отдельный чат для фракций, и в этот чат уже не все действующие депутаты «Слуг народа» входят, а входят только избранные, лояльные к президенту Украины. И им говорят, что именно эти люди, которые войдут в этот чат, их туда принимают, вернее, по такому признаку. Если ты лоялен, ты поддержишь, у тебя есть шанс попасть в списки в следующую партию, которая уже, как вы знаете, из моих видео задумана на следующие выборы. Знаете, кто модерирует этот чат? По моей информации, конечно. А ее мне подбросили в почтовый ящик или на заборе прочитал, я уже точно не помню. Данил Гетманцев. То есть Данил Гетманцев является впрямую доверенное лицо Зеленского, хотел сказать. Но поскольку мы знаем, что всем внутри Украины заправляет Ермак, то вот откуда опять торчат уши. Украина разрушается изнутри, такими действиями, без всякого Путина. Поэтому пока еще есть время привести мозги в порядок, надо перенастроиться, перестать грызть друг друга. Я постоянно об этом говорю. Перестать ругаться между собой. Ни на почве языка, религии, даже политических взглядов. Сейчас вообще не об этом речь. Сейчас идет речь о существовании нашего государства и, самое главное, идеологии, за что идет эта война. Потому что эта война не идет за то, чтобы Гетманцев лез нам всем в карман, и Нацбанк, или кто бы то ни было, без решения суда мог видеть наши счета. Их очень беспокоит, что бедные украинцы, а уже официальная статистика, что треть наших граждан очень сильно обеднела за время войны, и половина значительно обеднела. То есть украинцы нищают, скоро по этим счетам уже будут одни нули, и нечего будет контролировать и проверять. И именно это является проблемой. И именно это и нужно Путину. Не воюют пацаны на фронте за вот это вот все. Воюют за светлое будущее. А его, как мы видим, нынешняя власть просто не в состоянии обеспечить. Знаете почему? Потому что нет никакой идеи, нет никакой идеологии. Есть просто ситуативное решение. Не хочу забегать наперед, наверное, придется провести посреди недели внеочередной стрим, рассказать вам, что выдал Федоров, который уже окончательно, могу вам заявить, этот светлый парень, айтишник, на которого вы так полагаетесь, является просто частью уже этой системы. Коррупционной, гнилой, абсолютно бесперспективной. Вот такие вот дела, дорогие друзья. Я жду ваши комментарии, это очень важно, потому что эта ситуация очень тревожная. Вот я увидел все, я понимаю, что это первый звоночек серьезный. Тем более, повторяюсь, на фоне всех тех видео, которые мы сейчас видели. И поверьте мне, в ближайшие 2 недели что-то подобное произойдет опять. Это уже идет прощупывание, уже включились некие силы. Все это не просто так. Спасибо, что смотрели видео до конца. Обязательно подпишитесь и обязательно я жду ваши комментарии, потому что диалог, дискуссия очень важны. Мы не Россия, не Беларусь, слава Богу. Давайте будем думать, что делать.